Черный импостер. Сегодня это фильм. Карпнут 404. Первый сезон. Начинаем. Так, я приехал в новый город. Я приехал в какой-то город на своей крутой тачке. Лампа, в принципе, неплохо. Ладно. Ну, я думаю взять вот этот дом. В принципе, он неплохой. Он мне даже очень нравится. Не такой уж и плохой, и хороший. Мне он даже нравится. Он красивый. Короче, я пойду в него. Кто это был? Ладно, показалось. Так, буду обустраивать. Ну вот, осталось только взять комп. Вот он. В принципе, пойду тогда наверх. В принципе, моя комната готова. Мне, в принципе, неплохо. Но весь верхний этаж, он пустой. Что минус. И тут только не... Тут ничего нет. Кроме этого. Кроме вещей, которые я поставил. Ладно, пойду покатаюсь, чё? Чё делать-то? Чё? Что-то поеду в ангар. Может, что-то будет там. Так, ну тут пока ничего нету. Мы это прошли и не раз, а именно как раз с германским государством, с германской нацией, когда они делали ставку не на всех и устраивали черт что. Да уж. Зря бензин только потратил сюда. На эти миллиметры мог пешком дойти. Это кончится плохо, прежде всего для Германии, безусловно. И недаром, я думаю, что... Ладно, что ж. Который позволяет Бундесверу операции против протестующих, потому что нарастает общая вот эта вот картина, что усложняется, там многие хотят бастовать, протестовать, стой, не уходи. Вот эти в этом аспекте, которые войдут, и Андрей, по поводу того, что это идеология. Вот это самое страшное. Идеология, помноженная на недисциплинированность, странный какой-то. Когда вот такие вот выведут огромные толпы людей. И это будет проблема уже не Германии. Это будет проблема всей Европы и поляки. Еще подумают о том, что они предъявляют какие-то претензии Германии. Машина заглохла, что ли? Вернемся в Соединенные Штаты Америки. Тут возник вопрос. Крутело. Так, Япон. Какого фига? Почему у меня дверь открыта с той стороны? Кто это? Кто это? Где он? Кто это сделал? Ладно, мне ничего не украли. Компьютер. Он потрескался.
демонстрирует сейчас. Ладно. Так. Ладно. Эй. Ты кто? Вы про Ларри Синклера, конечно, это было на самом деле. Именно эту тему там все чистейший Где? Вы что, дома? Надо уезжать отсюда. Вячеслав Алексеевич, это очень интересная история с собакой. Я дурак, зачем? Хотел сказать вот о чем. Мы часто сталкиваемся с тем, что Америка делает что-то настолько странное. Ай, блин, врезался еще на шлагбауме. Так, надо брать все вещи, забрать их. Так. Носим. Ты опять тут? Нет, на этот раз ты не уйдешь. А можно так посмотреть, а можно так посмотреть. Это все не дает прямо сказать. Это не просто будет, это злодейство. И знаете, что... Его нигде нет. Ладно. Я сталкивался с тем, что был наезд, так скажем, Так, убрал. это даже он не как женщина, это выглядит. Это пародия на женщину. Вот так, черт, он идет. это сообщество трансгендерных говорит, Он очень близок. за что они борются? За то, Да, я его сбил. Теперь надо ехать отсюда. Извращенцы просто педофилы, но на самом деле, с моей точки зрения, еще есть такой Поехали. Нет, я так это все просто не оставлю. Отменять и так далее. Ну, большинство даже на Западе. Но вот Я так не оставлю. Пистолет. Вот что это. Которые вообще не приемлют вот эти ценности, для которых это абсолютное табу, отвращение. И именно им американцы пытаются это продвинуть. Такой блогер на самом деле американцев, даже с их стороны, пусть это все остается на нас. Прямо сейчас Америка приходит в Танзанию, приходит в Гану, приходит в Замбию, предлагает 16 миллионов только для Замбии. А спроси меня, на что эти деньги? На что эти деньги? На права человека. А через Америку, Китай и Россия. Менять Да. Пора уезжать. Даже я не знаю, как это каким приличным языком назвать, страны растущие, страны, которые, как вы правильно сказали, не разделяют эту культуру, они фактически бьют по женщинам, возможно, они бьют по детям, они изменяют детей. Едем.